духовочка у нас. То есть мы подошли к плите. Выбрали четверть. Вот здесь под плиту. Плита у нас будет толстая, из этого выборка. Уложили мы фольгированный базальтовый картон. В магазине больше других нет. Все, производитель там говорит, все расхватали, я не могу так быстро делать. Все, вот, все мы отсекли. Отсекаем футировку от наружной кладки. Все, вот так у нас. Дымоход вот у нас под духовкой, вот он опускается. Вот у нас канал туда пошел. Один, вот он выходит, половинка. Вот половинка он выйдет. Здесь я оставил вот это место для чистки. Для того, чтобы, скажем, можно было тут и тут почистить. Вот. А потом дальше я перекрою, будет просто половинка. Все, пламя проходит вот туда вниз, оно ушло. Раз. Налево вот оно сюда ушло, и по двум каналам здесь поднимется. Вот здесь поднимется, потом так раз опустится вот здесь. И здесь опять вот кирпичик будет, вот в этом месте. Вот так. Вот эта перегородка. И вот так он нырнет сюда. И уйдет вот сюда в трубу. Так что вот. Все тут вчера, позавчера мы не получалось снимать. Погода была не солнечная. И свет такой вот неяркий. Вообще не видно. То есть я даже вот расшиваю, не вижу, глаза как бы устают. То есть свет такой не настроен. Вот. Так вот это у нас мы приступили сегодня второй день. Скажем, 1,5 дня мы делали, скажем, вот эту саму для этого. До плиты. Увеличенный объем. То есть мы здесь сделаем фальш-арку. Фальш-камин типа будет. Потому что если мы вот, допустим, до сюда будем гнать, то это кирпича будет там, скажем, на 100 штук больше. Мы заказчиков предупредили. Мы им сказали, что если вот такой объем, то есть это будет много кирпича, большой объем печки. То есть мы рекомендовали какой-то вот декоративный элемент уменьшить, тем самым уменьшить объем кирпича. Вот. Оно не закрыто. Здесь мы длинный кирпич положили, 38, по-моему. То есть запилили сюда. И вот он у нас вот здесь, видите, запилен вот в это место. Чуть-чуть. То есть, чтобы его сюда не роняло. Так, сейчас мы покажем оконцовку всей этой нашей эпопеи. Мы выровнялись. Почему-то у нас так получилось. Ну, посмотрим, как у нас это все будет. Что у нас за подлицо будет с плитой. Ну, по идее, нам так и надо. Сейчас нам надо, чтобы вот эта часть, она была идеально ровна. Чтобы у нас не было перекосов. Применяем смесь мы терракотовую, меркель терракотовую применяем для кладки футировки на печь. Так, что-то у меня подсобники все разбежались, чтобы я кирпич просто можем чика полоснуть. Стараемся вот ложить гладкой частью. Так, у нас что-то падает. Так, видите, подъемчик пошел, надо его сразу выровнять. Плита у нас будет нестандартная, то есть она не магазинская, заказчик пожелал.
Заказчик пожелал плиту положить специальную, которую он вырезал где-то там на заводе. Ну, сделали. Стараемся туда, чтобы в щель не попало. Можно здесь вот этот участок проложить базальтом, но не стали, чтобы, скажем, в целях экономии средств заказчику и можно обойтись без него. Когда можно обойтись, то есть зазор у нас там достаточный, то есть смысла нету его там жить. Так. Здесь маленько, мне кажется, задерется. Мне кажется, задерется маленько. Можно пользоваться ведром, можно кирпич где-то там емкость заранее взять, замочить. Вот кирпич, который мы используем для перекрытия. Я не вижу, сколько тут свет какой-то. Но он еще советский. То ли 38-й, то ли что тут. Что стартанул-то это кирпич-то? Не намочил? Я уже намочился. Так, вот значит. Так, здесь у нас будет ну, здесь уже плиты не будет. Здесь уже нам особо-то не надо. Гладко, ровно не надо. Так, здесь у нас что? Здесь у нас вот этот должен стоять. Потом вот этот и вот этот. Желательно бы, конечно, кирпичики заранее все вымерять, разложить ряд. Потом можете как бы сразу устанавливать. Здесь стеночку стараемся, чтобы она сюда не упала. То есть вот этим рядом мы его зажимаем там и этим зажали. Так, что-то тоненький какой-то. Ну, тут ставим. Так, и где у нас? Вот этот. Этот мы зажимаем вот этот ряд, чтобы он не упал. Здесь у нас будет потом кирпич вот так выходить. Так, красный будет перекрываться. Ну все покажем. Здесь мы здесь мы прячем топку. Вот, выравниваем. Защищаем ее вот с этой стороны. Вот это место. И делаем вот такой подъемчик. Тоже защищаем. Гладочку вот так. Там я не знаю, что-то поставим. Можно выпилить с длинного, но он здесь все равно лопнется. Все равно он лопнет. Ну, сейчас мы еще вот здесь промажем. Промажем остаточками. И у нас что? В принципе, все будет. Потолще, который. Раствор этот спекается при высокой температуре. То есть он спекется. Обязательно надо будет протопить. Плескани водички сюда чуть-чуть. Я подмешаю, мне тут надо жидко. Чуть-чуть капельку там сделаем.
Женя, квадратик вот такой надо. Ну, ты руками показывать, я скажу. Там 5 на 5, 4 на 4 какой-то такой. Не. Сейчас я нарисую что-то. Хороший кирпичик у нас. Ну, вот так сделаем. И вот так. Вот с этого кирпича сделаем. Желательно, чтобы вообще все целое было. У нас даже от этого раствора, вот этого мешка, может, кому-то будет интересно. Значит, ведро, говорю. Мешка вот этой смеси хватает на одну топку. То есть вам всегда должно, то есть должно даже оставаться, скажем так. Все, Женя, футировка закончена. Приступаем к кладке плиты. Несу? Да, плиту несите с Ваней там. Один не поднимай, она тяжелая. Все вот так приводим. Вот эту топку сверху защитить обязательно, иначе она выгорит от высоких температур. Ну, этот раствор он такой, как бы не штукатурится, не идет он для этого. Можно обойтись без него. Можно положить плиту, металлический лист какой-то, сейчас скажу, чугунный, как бы защитить. То есть он ложится для того, чтобы не выгорало. Плита, да, все, ждем. Чтобы она у нас над плитой, чтобы она у нас не касалась. Все, вот здесь мы разгладили. Раньше обычной глины, но я стараюсь вот это место выполнять обычной глиной, но у нас ее сейчас нету на объекте. Обычная глина у нас в этом месте стоит лучше, скажем, чем какие-нибудь терракотовые. Все, и вот сечение. Сечение ориентировочно мы можем вам померить булетку. То есть топка у нас можно так вот 10, 100 миллиметров на 300. То есть это ориентировочно сечение кирпича. А дверка у нас маленькая, то есть нам достаточно половинку. То есть у нас заложено упреждение сюда. Все мы вот так вставляем. И сейчас поставим плиту. Так, вы плиту можете померить. Вот положите по диагонали. Вот провести зазорчик вот так. Вот так можете провести. И вот так, чтобы плита не была ни бугром, ни провисом. То есть надо горбом всегда положить вверх, если у вас будет горбик. Вот видите, она идеально ровно. Не знаю, где заказчик ее взял. Все, давай, Женя, ты держишь. А я вот здесь буду. Ну и как на пальцы, чтобы не ставить. А сначала как в это положить. Ну, мы можем вот так сделать. Ну давай вот так его поставим. Нет, смотри, давай, короче, вот если она тяжелая, вот сюда ее ложим и потом вот так положим. Тоже верно. Да? Угу, да, вот так, чтобы она у тебя попала. Ты так делай? Ты в чем? Нет, зазор. Опускай? Да. Я опускаю. Пускай. Да туда надо чуть-чуть. Вот так. Так,
примерно так. Сейчас мы сюда ее сделаем чуть-чуть поближе. Выключили мы видео от греха подальше, потому что как бы ответственный момент. Все, вот видите, у нас соприкосновения нет. Все кругом зазорчик. Все положили. Вот плита у нас будет вот лежать вот так. Сейчас мы положим уголок. Обычно мы в этом месте ставим вот здесь половинку. Ну, в этот раз, наверное, не будем ставить, потому что плита толстая, она ее не прогнет. Это надо топить там, не знаю, ну, то есть несколько сутков напролет, чтобы она до красна нагрелась. Все, оставляем так. Все, дальше ложим уголок и поехали там по видео. Так, у нас следующий этап. Вот, значит, пламя у нас будет выходить вот, скажем, вот в этих точках. Вот по двум каналам он выйдет. Сюда он будет опускаться и в тот канал. То есть вот опускной канал и вот тот канал выходит. И одновременно вот сюда пойдет пламя. Сюда. Потому что у нас как бы нестандартный, скажем, размер печи. То есть вот у нас забутовочный ряд, то есть он можно без него обойтись. Просто заказчик сказал делать ему печку по старому фундаменту. То есть мы этот вопрос обсуждали, что будет большой объем накладки, большая масса, ну он как бы свои какие-то кирпичи продаются, сейчас я поправлю. И вот с этой дверки я делаю, чтобы можно было, то есть руку как бы просунуть и почистить веник голяк. Сюда опустить, гирьку сюда опустить, и здесь как бы вывести можно. То есть, что везде можно будет почистить. Не знаю, там видно, не видно. Все вот это. Все, и следующим этапом мы перекрываем. Тоже мы ряды посчитали. Вот у нас, допустим, идет, как заказчик нам сказал, мы вот до потолка оставляем. Вот такой ряд как бы. И пойдет труба. Наверное, по этому ряду мы оставим. Потому что очень громоздко получается. Ладно, пока так. И следующий этап перекрываем. Это предпоследний ряд. Оставляем вот проем для задвижки. Ну, прохода на трубу. Выход на трубу. Так, у нас предпоследний этап. То есть выполнили мы потолочную разделку. Классический. Задвижечку поставили. Вот у нас прочные дверки, вот у нас вид сбоку. Так, мы тут все приготовили. Сейчас подъедет заказчик. Сейчас все затопим при них, чтобы не было вопросов. 3 поддона такая печка. А здесь у нас фальшарка. То есть вот она у нас так выполнена. То есть мы не знаем пока, как мы будем это. То есть можно просто сюда положить деревяшечки, такие кругленькие, типа как это дровяничка сделать. Можно какие-то полочки обыграть, что-то поставить. Все будет красиво. Своего рода будет смотреться как камин. Осталось нам еще почистить губочками, вот чтобы кирпичик полностью вот был чистый. Но надо, чтобы печка чуть подсохла. У нас она не подсохла еще. Печка отопительная, варочная. С увеличенным объемом. Так, поддувальчик у нас все выполнено вот в таком плане. Прочная дверца. Плита у нас нестандартная. Здесь у нас тоже ряды 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 за место 8. Это нас попросил сделать заказчик. Плита положена калиновой ватой. Плита утоплена. В этот раз у нас
Плиту мы утопили. Вот здесь. И стоит духовка. Увеличенный объем у нас. Увеличенная длина топки. То есть длина 1,40 м у нас где-то длина. 1,50 м. Ну, сюда можно чайничек что-то поставить. Так, это у нас со стороны задняя часть, скажем, печки. Пламя вот здесь ныряет и вот здесь по каналам уходит. И выполнена у нас эта стенка со стороны комнаты сделана, скажем, фальш камин, арка сделана. Здесь вот труба. Можно что-то поставить сюда, можно электрокамин, еще что-то, что вам там понравится. Вот. Ну вот это у нас наша работа. Вы можете как-то поддержать, оценить, поставить лайк, комментарий. И кому захочется что-то подобное, такую печку, можете обратиться к нам, мы вам сделаем любую печку по вашему заказу.